Вечір програма гаряча лінія в ефірі телеканалу Миколаїв. І сьогодні ми будемо спілкуватися з першим заступником голови Миколаївської облдержадміністрації Миколою Романчуком. Доброго вечора. Раді вітати вас у нашій студії, Микола Павлович, Ну, перше питання, воно, мабуть цілком логічне. Вчора відбулись вибори на Миколаївщині про те, які результати ми, мабуть, ну дізнаємось пізніше, бо триває підрахунок голосів. А хотілося б дізнати, яким чином на Миколаївщині забезпечувався сам процес виборний. Хто як готувалися дільниці, яким чином і хто брав участь власне в процесі, Дякую. уважами Ніколаець, дорогі Ніколаець? Я хочу сказати в першу чергу поблагодарить і сказати і поздравити. Поблагодарить за те, що ми сьогодні. на территории Николаевской области провели успешно, демократично выборы кандидатов в депутаты Верховного Совета Украины. Почему поблагодарить? Поблагодарить тех людей, которые непосредственно принимал участие в подготовке выборов 2014 года в Верховную Раду Украины. 930 избирательных комиссий, дельничных выборных комиссий, 6 выбранных окружных комиссий. Каждая комиссия – это помещение. Каждая комиссия – это сегмент технических спорот. Нужно каждую комиссию обеспечить и подать электричество, обеспечить связь, обеспечить комфортными, нормальными условиями работы. Кроме этого, обеспечение нужно обеспечить охрану. И вот в этой ситуации на то, чтобы обеспечить и провести выборы, была задействована очень огромная масса людей на территории Николаевской области. Таким образом, совокупная работа института власти, институтов э, рабочей э, интеллигенции, институтов э, других предприятий, которые непосредственно участвовали, мы обеспечили нормальную работу и провели э, выборы в Николаевской регионе что способствовало и что было перед тем, как нужно было провести выборы кандидата в депутаты Верховной Рады 2014 года. В первую очередь вы знали, и мы с вами все это уже прожили, какие были погодные условия. И мы знали и были готовы к этим погодным условиям. Но в ночь с пятницы на субботу на территории северных районов Николаевской области Произошло более 50 обрывов и повреждений линий электропередач. Таким образом, канун уже проведения выборов оставалось сутки, значит, во многих районах Николаевской области в целом в больших количествах поселков не стало электричество, не стало связи, попала связь. То есть в данной ситуации нужно было понимать экстренные усилия для того, чтобы организовать и обеспечить нормальную работу этих избирательных участков на территории Николаевской области. Уже утром, в субботу, в 6 часов утра были подняты аварийные команды города Очакова, Очаковского района, Березанского района, города Николаева и отправлены в Арбузинский, в братские Первомайские районы для как бы, ликвидирования последствий аварий, которые были на территории Николаевской области. Вы знаете, что вот это вот стихийные бедствия, которые произошли на территории Николаевской области, они зацепили не только Николаевскую область, а пять областей Украины. По этому поводу министр топовой энергетики привел специальный селектор на, где он практически не был уверен в том, что эти работы будут выполнены. А выборы нужно, и людей нужно принимать. Участки должны быть обеспечены всеми видами энергии, теплом и связью, чтобы нормально провести эти выборы. Даже было принято решение расставить на территории этих поврежденных районов генераторы, чтобы подать отдельно электрическое, электричество на эти участки. С помощью огромной массы, огромное количество людей, работая с помощью Обэнерго, тех людей, которые поступили к выполнению в особо сложных, практически зимних, стихийных условиях, выполнять эту работу. И уже к концу дня практически все участки доложили о том, что они готовы к проведению начала выборной кампании, которая пошла на территорию Николаевской области, как мы уже сегодня знаем, успешно, без замечаний и без каких-либо сбоев по линии обеспечения работы этих участков. Поэтому я хотел бы поблагодарить тех людей, которые непосредственно работают. Это Обэнерго, это ОК, Телеком, это органы внутренних дел, потому что были угрозы и были видны, что появляются у Первомайские какие-то незнакомые лица, какие-то незнакомые лица, которые могли бы повлиять на работу отдельных участков, избирательных участков. Поэтому все вместе локализовали, дали возможность пойти людям утром на избирательный участок, провести их успешно, без каких-либо технических замечаний на этих участках. Я думаю, что эта работа, она вроде как бы незаметна, но она необходима. Таким образом, хотел бы еще поздравить. На сегодняшний день мы видим и понимаем, что практически мы выбрали новых депутатов Верховный Совет все эти депутаты сегодня проукраинские. Они будут работать на перспективу, на независимость нашей единой, неделимой ныньки Украины. Я думаю, что под таким вот лозунгом, который сегодня э, довел до страны наш президент Петр Алексеевич Порошенко, что мы в быстро, в сжатые сроки решим проблему обновления сегодня уряду, решим проблему выбраны органы парламента, и мы быстро начнем работать на восстановление народного хозяйства экономики Украины в целом нашем государстве. Я думаю, что с этим вопросом новые депутаты, которые сегодня будут избраны на территории Николаевской области и будут представлять Николаевскую область, они много должны сделать для того, чтобы экономика и стабильность в Николаеве значит, поднять на очень положительный результат в 2000 году. 15 и последующие годы. Николай Валович, ну, я так понимаю, что эти выборы, вот, воскресенье своего рода было вызовом и для работников МЧС и милиции. 15 раз сообщали о заминировании. Насколько эти службы оказались готовы к подобным вызовам? Понимаете, значит, мы когда проводили раньше выборы и президенту, и депутатов, мы когда-то еще лет 15 назад даже не знали и не понимали, что такое заменимый участок, что такое заменимый участок Клешкова или дом, или здание, или вокзал. Сейчас это стало уже ну, системой. И когда еще не успели мы начать открывать эти участки, позвонили и дали сообщение о одновременно нескольких избирательных участков. Ко мне сразу пошли звонки, в МЧС пошли звонки. В данной ситуации мы были готовы к этому. МЧС уже знает, как работать с этим, где болевые точки. Анализ поступления звонка. И по тем звонкам, которые поступили, они сразу поделили, откуда они. Эти звонки поступали из Луганской области. Добрый. И голос сразу уже был узнаваем, потому что эти сообщения проходят уже сегодня не один раз в Николаевский регион. И быстро было локализовано те проблемные посты, которые были на участках по их заменению Спокойно значит, участки открылись, спокойно локализовали эту ситуацию и нигде сбоев не было по вопросам заменивания и тем проблемам, которые были связаны с этим участком. Поэтому пост МЧС, казалось, когда-либо в какие годы мы привлекали МЧС для того, чтобы решать эту проблему. Сегодня это уже как бы обыкновенная жизнь, это обыкновенные будни, которые решают наши сотрудники. Смотрите, вот, опять-таки, к концу дня уже появились сообщения о том, что снова 132 округ, возможно, может стать проблемным. Ну, как, ваша оценка, вот то, что там сейчас происходит, удастся ли избежать каких-либо проблем? Ну, насколько я владею ситуацией, насколько я ситуации, потому что я практически все эти выходные дни был на рабочем месте, и, насколько я понимаю, знаю, что глава администрации персонально держал под контролем институты власти, это и МВД, и СБУ помогал, служба БСПК помогала. И вот по той информации, которая сегодня есть, и по тем докладам, которые сегодня делают, и доклад главы администрации, мы видим и понимаем, что на сегодняшний день есть какой-то процесс торможения подсчета голосов, но каких-либо сбоев, а тем более подготовка людей, которые могли бы не дать возможность дальше считать эти голоса, нету и находится это все под контролем. Органы милиции находятся там, в достаточном количестве, чтобы решить любую проблему, которая может возникнуть в этом процессе. Эти выходные они также обозначились тем, что в Николаевской области начался отопительный сезон. Собственно, не только в Николаевской, но говорим о нашей области. Насколько город был, город и область были готовы к началу отопительного сезона и, ну, каким образом, кто первый подключался, каким образом подключались и, ну, какая ситуация на сегодня? Нет проблема. Ли проблем? с, проблема с отопительным сезоном в этом году но она совершенно другая, чем предыдущие годы. Постоянно многие удивляются, вот что им досталось, что новой команде досталось, что новой власти досталось. Мы сегодня не говорим о стоимости газа. Мы сегодня говорим, что этого газа нет. Поэтому данная ситуация нужно было перевести, обсчитать и подготовить все котельные таким образом, чтобы это газа, который сегодня мы получаем по лимитам, на территории Николайского хватило все. Таким образом, хватило всем это кому? В первую очередь мы подали тепло, еще не дожидаясь отопительного начала отопительного сезона, когда было низкая температура, это в детские сады, это в отдельные дома, в больницы, это в госпитале. Вторая проблема, которая возникла, это подать тепло населению, которое имеет частные дома. Мы работали целой группой специалистов, ОБУГАЗ, ЖКХ, управление городское, областное, все специалисты, руководители, первые лица, Котелин, Тепло, ТЭЦ, приняли активное участие и распределили тепло и этот газ таким образом, чтобы лимитов для населения, для населения, которое имеет частные дома, было достаточно. И уже с началом отопительного сезона мы дали возможность всем жильцам частного сектора получить газ получить доступ к газу и запустить тепло в этих, будем считать, в этом секторе. Последний сектор или последний сегмент, таким образом мы делим на социальные объекты, детские сады, школы, больницы, госпитали, население, частные дома и централизованное отопление. Централизованное отопление, которое касается в целом всего Николаевского региона, мы имеем на балансе Николаевской области около 5777 жилых домов. Эти дома по своей структуре и расположению находятся в большей степени на территории Николаева, Очакова, Первомайска, Баштанки и других городов нашей области. В основном сосредоточены все в городе Николая, в большей своей степени и в Первомайске, Вознесенске. Таким образом, на сегодняшний день... Мы имеем, что практически все дома, за исключением 13 домов, подготовлены к приему и подаче централизованного отопления на территории Николаевской области. 7 объектов находятся на территории города Первомайска, 8 объектов находятся на территории города Николая. Все остальное, ко всем уже начинается подаваться тепло в жилые дома с центральным отоплением. Я думаю, что на сегодняшний день вот та паника, вот тот хаос и та боясь, что у нас не будет газа, она как бы ушла в сторону. Практически все проблемы просто закрыты. Практически все детские сады отапливаются. Но есть сейчас школ, которые сегодня по 25% школ, которые не отапливаются. Почему они не отапливаются? потому что э, руководство школы, директорат школы, они изменили график обучения э, детей в этой школе. И они не начали топительный сезон сегодня, потому что там в этих школах идут каникулы. После того, когда дети отгуляют эти каникулы, будет э, дана команда областным управлением на свиты, эти школы, и проблем э, с подачей тепла в этих школах не будет. Таким образом, меняя и изменяя график проведения каникул, мы получили определенную экономику использования газа. Но это не означает, что там нет тепла и там дети обучаются в холодных классах. Такого у нас сегодня нет. Ну, смотрите, ввиду вообще вот всей этой ситуации, которая сегодня сложилась в Украине, в, силу того, что ну, сокращены лимиты газа, мы много говорим об энергосберегающих технологиях. Многие котельные они переходят на какие-то альтернативные виды топлива. О чем идет речь? О, как, о, какой альтернативе? Значит, в первую очередь я на прошлой неделе по указанию в администрации Николаевской области начал выехал с рабочим визитом значит, в город Первомайск. Мы проводили там расширенное заседание по вопросу подготовки города Первомайска и северных районов к отопительным сезонам. И в городе Первомайске значит, мы открывали два, две котельные в детский садик. Значит, мы эти котельные работали раньше на, газу, на газе. И отопление было за счет получения потребления газа. На сегодняшний день значит, это пилотный проект открытие, мы открыли в этих садиках, это пилотный проект. В чем не заключается пилотный проект? Вместо котлов, которые работают на газе, были поставлены котлы, значит, в несколько раз меньше котлов, которые работают на газе, экономичней, значит, в этих детских садах. Значит, в чем заключается пилотность этих проектов? Что обе эти котельники, которые находятся в детских садиках, и подается тепло сделаны за счет инвестиционных денег, то есть со стороны государства, со стороны бюджета государства, бюджета города ни копейки денег не потрачено. Таким образом это как пилотный проект, где присутствовала на, на открытии этих котельных часть руководителей районов северной части нашего Николаевского региона. Они увидели, посмотрели, что это действительно очень перспективные. И необходимое дело, делать для того, чтобы заменить газ на другой вид топлива. Кроме этого, значит, за счет субсидий, которые сегодня поступили в Николаевский регион со стороны государства, выделено 13,5 миллионов гривен, нам дано право в некоторых социальных на, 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 на социальных объектах запустить или как бы подготовить новый проект. Эти проекты будут сегодня реализованы в Радевском районе в Первомайске районе, в Адельском районе, это детские сады, в Первомайском районе, это центральная районная больница, в Вознесенске, в городе Николае, в Березневанском районе. Таким образом, общий поток этих субсидий составляет 13,5 миллионов. Все проекты сегодня прошли экспертизу, все проекты согласованы с рабочей комиссией, сделаны первые авансовые платежи и работа начата. Я думаю, что и за счет этих новых инвестиционных проектов за счет государства здесь мы снизим потребление газа в Николаевском регионе. Но работать на перспективу нужно, работать нужно. Сегодня нужно смотреть и готовиться, готовить новые проекты. А наша задача, задача администрации, значит, выходить на уровень руководства нашего государства, закладывать же эти деньги в бюджете 2015 года и реализовывать их, чтобы мы были полностью независимы как регион. От условий снижения потребления газа в нашем регионе. Ну, если мы говорим о снижении потребления газа, идет ли в этом контексте речь о том, что нужна какая-то какая модернизация, реализация каких-то вот новых проектов в плане, на предприятиях «Облтеплоэнерго» и ТЭЦ? Будет ли там как-то вот модернизироваться и котельные, и ну, в принципе вот процесс работы? У Значит, основными будем считать, теплоподающими компаниями, которые есть сегодня в Николаевском регионе, это наш отец, который есть, и Николаев Теплоэнерго. и там, и там есть новый инвестиционный проект. И там, и там используются сегодня деньги со стороны государства, и идет модернизация котелин, котлов во многих социальных, на многих социальных объектах города Николая. Я был на восьми из, из этих объектов. Это котельники, которые модернизируются и в жилых домах, и в детских садах. И если взять сегодня котельник, которые находится на микрорайоне Соленые, там практически полностью идет уже сделана замена, модернизация одного из котлов, который подает тепло на поселок или в поселок Соленые. Таким образом, котельные, те, которые были раньше, с большими мощными котлами, которые работали на твердом топливе, они сегодня меняются, изменяются и модернизируются по новым технологиям с учетом уже оптимальных режимов работы этих котель. Ну, так вот, подытоживая тему, Николаев отапливается, и, в общем-то, никаких сбоев нет и Дай Бог не предвидеть. Как в любом живом механизме есть сбои, они могут быть какие сбои. У нас сегодня очень старая система отопления. И, естественно, где-то может под каким-то повышенным давлением они могут выйти из строя. Но это частный сегодня случай. Нету ничего, что не ломается. Есть случаи, где мы много заменили сегодня труб. Но в один день, в один год поменять все трубы системы, которые уже по своей продолжительности живут и 50, и 20, 30 лет, невозможно. Поэтому, как исключительные случаи могут быть. Но системности неподачи тепла в Николаевской области при таком комплексном подходе выполнения ремонта и изоляции всех систем отопления я не вижу. Николай Павлович, в последнее время, вот мы много говорим о многом, но как-то отошел на второй план э, агропромышленный комплекс. А ведь он в Николаевской области достаточно э, мощный. Э, каким, ну, вот, в принципе, был этот год аграрный, и сейчас вот уже завершен, завершили посевную кампанию, как она прошла? Будем ли мы с хлебом в следующем году? Ну, это давно было сказано, Николаев город Корабелых, Хлебров. И, конечно же, если мы о крабе чаще говорим, то о Хлеборогах, о, о аграрно-промышленном комплексе мы давно уже не говорили. Если посмотреть на те задачи, которые сегодня поставлены перед нашим аграрно-промышленным комплексом, по вопросу обработки земли, по вопросу посева озимых культур, озимой пшеницы, озимой ячмени, то нужно сказать, что в этом году мы снова значит, заложили хороший Уважай, хороший, перспективный, уважай, вот, уважай 2015 года. Хорошие э, пошли сходы, пошли во многих районах Николаевской области, пошли дожди. То есть некоторые фермеры, некоторые значит, участники, которые не имеют, имеют прямое отношение к земле, боялись сеять сухую землю. Таким образом они посеяли и не думали, и не знали, что будет дальше. Поэтому пошли дожди некоторые посеяли до дождей, некоторые в период дождей. И результаты показывают таким образом, что тот план, который доведен со стороны Министерства по выполнению посевных, озимых посевных, в области 659 гектаров мы выполнили в полном объеме, реализовали, реализовали программу закладки основы или как бы фундамента, положительного фундамента основ хорошего урожая в 2015 году. Будем надеяться, что Николаевщина будет сегодня над хлебом. Сегодня урожай по итогам 2014 года поддел 15-20% выше урожая 2013 года. Поэтому будем надеяться, если что Если погода раз, не вмешается, если погода не вмешается, да, это бывает. Будем иметь хороший урожай. Завтра. Мы будем отмечать День освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. Сегодня традиционно уже накануне праздника собрались ветераны, клуб «Победитель». И я знаю, что вы тоже присутствовали там. И сегодня, мне кажется, стоит также говорить о, не только о героях Великой Отечественной войны, а о героях сегодняшней войны которая сейчас происходит в Украине. Вот ваше впечатление от общения с ветеранами сегодня и от общения с участниками АТО. То, что это праздник победитель, это факт. Это даже не обсуждается. То, что мы чуть-чуть его раньше, когда был Советский Союз, забыли и не так часто вспоминали, это тоже факт. Но сегодня мы делаем историю не города Николаева, мы делаем историю Украины мы возрождаем и доносим к нашему молодому поколению, что такой большой ценой достала свобода государства Украины. Такой ценой больших жертв, которые были понесены в период Великой Отечественной войны, мы освободились от немецкого ига. Мы стали независимой страной в составе тогда бывшего Советского Союза. И мы забыли этот праздник. Сегодня, когда мы сделали и делаем новую историю, у нас появились и есть рядом с нами новые герои. Герои, которые сегодня сказали и дали пояснение, что город Николаев – это не российский город, что город Николаев – это город, который есть в составной части единой Украины. И в этом городе Николаев на сегодняшний день есть наши уже герои. Наши герои, которые защищают наш город Николаев, которые идут на передовую на восточную, восточную часть страны, и они уже по-новому пишут и доводят молодому поколению, что только в единстве, только в единстве мы можем сохранить нашу независимость и целостность Украины. Поэтому, как никогда, в канун этого праздника я хотел, в первую очередь, поблагодарить всех тех старых ветеранов, всех тех, которые сегодня за 80 лет, сказать им, ну, очень огромное спасибо за то, что они есть. Новым героям, молодежи нашей сказать и поблагодарить за то, что она сегодня воплотила вокруг себя и на очень высокий уровень подняла сегодня боевой дух наших солдат. И мы сказали, нашу Украину мы никому не отдадим. Поэтому праздник сегодня один на всех. Он, он наш, он украинский. С праздником, дорогие ветераны. С праздником, дорогие Николаевцы. Чисто мірно небо над вашою головою. Спасибо, удачі і процвітання. Чуже, я вам дякую за те, що завітала до студії. Дякую за відповіді. Я нагадаю, що ми спілкувалися з першим заступником голови Миколаївської облдержадміністрації Миколою Ромачком. На все добре. Спасибо.